праздники частые. Бродишь, гуляешь, у пологу, по лесу. Долго ли встретиться? Долго ли знакомиться девушки с парнями? Вот я и встретилась. Я ж ты встретилась, с кем познакомилась? Встретилась с юношей, чьим торгового рода, мисс Гиллиман. Знаю, красавица. Сказывай, светлый царь. Сказывай, сказывай. Дай-ка спрошу тебя, батюшка, светлый царь, клятва ты слушать ли, совесть ты великий, а уж в людях-то вовсе не верит. Да как же не верить-то, милая девушка? Чем же и свет стоит, правдой и совестью только и держится. Я и поверила, сказывай, светлый царь. Сказывай, сказывай. Дай-ка еще спрошу, батюшка, светлый царь, парень приглянется, парень полюбится, думаешь, век прожить в счастье и в радости, парень-то ласковый, надо любить. Надо, красавец. Так я и сделала, сказывай, светлый царь. Сказывай, сказывай. Всех ты забыла, я батюшку родного, близких и сродников, милых подруженик, игры веселые, речи заветные. Знаю, да помню лишь друга любезного, встретиться, целуемся, сядем, обнимемся, в очи уставимся, смотрим, любуемся. Батюшка, светлый царь, вину людское-то счастье не надо, мы вздумали в лес, пошли, взяли подруженик, звали Снегурочку. Только заметил он злую разлучицу, кошну возрился, соколом кинулся, подле разлучицу, бьется, ласкается, гонит, срамит меня. Верную прежнюю сам же он выклонил, выплакал, вымолил сердце у девушки, сам же корит, бронит, при людях девицу назвал бесстыжую. Но и одна девушка, Сася, что трогают речи нехитрые, горе правдивое. Слушала, слушала, свет не видела, ноги-то резвые, ровно подкушены. Так и валюсь на пол, веришь, светлый царь, так вот и падаю. Вот хоть сейчас гляди, так вот ты чухнула. Ой, зима грянула. Красавица, поверь, что если б громы средь ясного безоблачного неба раскатами внезапно возгремели, не так бы я делился, как дивлюсь словам твоим бесхитростным. Смеяться над девушкой покинутой, над сердцем ребячески доверчивым, ужасно! Неслыхано! Приспешники, ищите по посаду визгиря, поставьте преступника на суд царев! Государевы люди, бояре, бояре, боярские дети! Ряд рядить.